Господь Всевышний, Отец Небесный мой, благодарю Тебя за муки и страдания. Благодарю, Господь, что Ты всегда со мной и посылаешь мне по силам испытаний. Спасибо, Господи, за то, что мне не лень в молитвах тело исцелять свое и душу. Спасибо, Господи, за каждый новый день. Клянусь, что замысел Твой я не нарушу. Спасибо, Господи, что я живу в стране, где мне так трудно, но я счастлив все же за всех людей, что посылаешь в помощь мне. Спасибо Тебе, Господи мой Боже. Благодарю, Господь, за хлеб, что Ты даешь, за все, что я имею в этой жизни, за то, что по пути меня ведешь добра, любви и верности от жизни. Спасибо, Боже, что во мне зажег свечу от всякой скверны, заразы и болезни, за то, что делаешь не так, как я хочу, а так, как для меня нужнее и полезнее. За силу Духа, Господь, благодарю, за то, что укрепляешь мою веру. Спасибо, Господи, за то, что я горю, но в страсти этой соблюдаю меру.